Чё кот такой сердитый? Как вы думаете? 23-е. Я музык все-таки, хоть и кот. Почему меня никто не поздравил? Я что-то не понял, а? Племянница, ты где, а? Приехала? И чё всех поздравила, а меня не поздравила? Как ты могла-то, а? А? Ну чё за фигня? Вот. Корм тебе. О, подарочек. Подарочек прилетел. О, что за подарочек? Я ж такое не ем-то, а? Вы чё? Я на диете сижу, меня кормят вегетарианской хорошим кормом, да хорошим, очень хорошим. Я думала, ты мясо хочешь. Да, я хочу, только хозяйка ни хрена не даст, она жадная. Ну ничего, собаке дам. Но главное же шо? Шо главное? Внимание, да, внимание. Так что киски, балуйте своих котов, да. Мы этого заслужили. А то нас в тапки насым вам. Ага, будете знать, как своих котиков не любить и не баловать. Но все равно спасибо. Я доволен. Я очень доволен, да, вообще доволен. Подарочек у меня привалило. Надо еще сходить кому-то, может, еще что-нибудь подарят. Да, пожалуй-ка, надо костюмчик подправить, а то, чтобы это лучше выглядел. Вот такие вот дела. Ах, красота, жизнь удалась.